Я вспоминаю то утро снова и снова. Словно пленку в старом проекторе. Глухой стук в дверь. Его глаза. Полные ужаса. И решение, которое казалось абсурдным. Но почему-то не отпустило меня. Все в нашем доме считали Алексея сумасшедшим. Параноидальный сосед, который видел угрозу во всем, в скрипучем лифте, в старых проводах, в трещинах на стенах. 2 года мы игнорировали его. Закатывали глаза. Обходили стороной в подъезде. Но 17 апреля, в 5 утра, когда Алексей постучал в мою дверь с дрожью в голосе и умолял не идти на работу, что-то внутри меня заставило прислушаться. Я не могу объяснить, почему. Логика кричала: игнорируй его. Карьера. Обязанности. Репутация все это твердила: иди на работу. Как всегда. Но я осталась дома. К полудню я поняла. Почему? Стук был непростым, он был отчаянным. Как будто кто-то боролся за жизнь. Я проснулась резко. Сердце колотилось. Часы на прикроватной тумбочке светились красным: 5 часов 3 минуты. Кто стучит в дверь в 5 утра? Должно быть что-то страшное. Стук повторился: бум, бум, бум. Ладно. Иду. Я накинула халат поверх пижамы. Подошла к двери и посмотрела в глазок. Алексей Иванов из квартиры 2С. Тихий. Странный сосед, которого все избегали. Его лицо было бледным, осунувшимся. Глаза дикими от страха. Я открыла дверь. Алексей. Что точь? Не ходи на работу сегодня. Его голос был хриплым, торопливым. Словно он бежал марафон. Позвони и скажи, что заболела. Пожалуйста. Поверь мне. Я моргнула. Еще не проснувшись толком. В замешательстве. Что ты имеешь в виду? Алексей. Не ходи в Мострой сегодня. Пожалуйста. Анна. Обещай мне. Алексей. Мне нужно на работу. У меня отчеты. Плевать на твои отчеты. Он схватился за косяк двери. Костяшки побелели. Ты не можешь идти в то здание сегодня. Понимаешь? Его интенсивность напугала меня. Это был не тихий, неловкий Алексей, который кивал мне в коридоре. Это был человек на грани. Алексей. Что происходит? Ты в порядке? Он открыл рот. Закрыл. Оглянулся через плечо на пустой коридор. Будто кто-то подслушивал. Я не могу. Голос сорвался. Не могу объяснить сейчас. Мне нужно бежать. Просто обещай, что останешься дома. Ты меня пугаешь. Хорошо. Ты должна бояться. Но здесь ты будешь в безопасности. Он отступил. К полудню поймешь. Подожди-то. Но он уже уходил. Не шел, бежал к лестнице. Я стояла в дверях, глядя, как он исчезает. Рука все еще на ручке. Мысли вихрем. Что? Черт возьми. Произошло. Я начала закрывать дверь, когда услышала это снова. Бум. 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 Глухо. Снизу. Из квартиры 3 вольта.
Где жил Сергей Петров? Я замерла. Прислушалась. Голос Алексея. Эрдженси. Отчаянный. Слов не разобрать. Но тон умоляющий. Затем другой голос. Громче. Злой. Сергей. 5 утра. Черт возьми. Ты должен послушать. Надоел ты со своими бреднями. Алексей. Ты всегда точь. Люди погибнут. Ты сумасшедший. Тебе помощь нужна. Не точь. Дверь захлопнулась с грохотом. Эхо прошло по этажам. Тишина. Потом шаги. Медленные. Тяжелые. Алексей уходит. Я стояла. Сердце стучало. У меня в животе завязался холодный узел. Почему-то это казалось неправильным. Я тихо закрыла дверь. Заперла и эхом в голове. Люди погибнут. Что он знал такого? Чего не знали мы? Предчувствие. Или он сам угроза? Я стояла в темной гостиной, пытаясь осмыслить. Алексей Иванов. 47 лет. Жил один в ДВАС. Тихий. Вежливый. И, по мнению всех, в нашем московском доме на Тверской. Параноик. 2 года он предупреждал о вещах, которые никогда не случались. Трещины в лифте. Старые деревья у подъезда. Возможные пожары от проводки. Каждое предупреждение оказывалось пустым. Люди перестали слушать. Избегали его. Звали тем, кто кричит в волке. Я делала тоже, вежливые кивки. Быстрые «привет». Ничего больше. Но это было другим. Я взглянула на телефон. СМС от коллеги Марины вчера вечером. Закончил анализ бюджета по проекту «Красная площадь». Директор спрашивает первым делом завтра. Завтра сегодня. Я обещала прийти рано. Доделать перед совещанием в 9. Директор. Виктор. Взбесится. Если не приду. Но лицо Алексея всплывало в памяти. Тот сырой. Отчаянный ужас. К полудню поймешь. Что это значит? Я приняла решение. Не из логики. Из инстинкта. Написала начальнику: личная чрезвычайная ситуация. Не могу прийти сегодня. Извините за короткое уведомление. Затем села на диван в темноте и ждала. 6 часов 45 минут утра. Сон не шел. Сварила кофе. Села у окна. Смотрела, как солнце встает над парковкой. Все выглядело нормально. Тихо. Мир просыпался. Как каждое утро. Может. Алексей ошибся. Может. Я зря потратила выходной на паранойю. Телефон зазвонил. Виктор звонит. Почти не ответила. Но это ухудшило бы все. Алло. Анна. Что за личное чрезвычайное? Голос острый. Раздраженный. Простите. Что-то случилось. Не могу сегодня. Анализ по Красной площади нужен в 9. Ты обещала доделать утром. Знаю. Извините. Может. Марина представит. Что есть? Доделаю вечером. Пришлю завтра первым делом. Это неприемлемо. У нас клиенты.
Простите. Виктор. Мне нужно идти. Я повесила трубку. Прежде чем он ответил. Руки дрожали. Никогда так не делала. Никогда не вешала трубку начальнику. Никогда не брала больничный без причины. Но что-то в животе шептало: остаться дома. Просто остаться. 7 часов 30 минут утра. Шаги в коридоре. Тяжелые. Спешные. Посмотрела в глазок. Сергей Петров из 3 вольта. Менеджер по продажам. Всегда в стрессе. Всегда опаздывает. Темный костюм. Кожаный портфель. Телефон у уха. Идет на работу. Он тоже в Мострой. Холодок в животе. Разве Алексей не говорил с ним? 8 часов. Я достала ноутбук. Погуглила Алексея Иванова. Сначала ничего необычного, профиль в LinkedIn. Бывший инспектор по безопасности зданий. Бывший. Добавила инспектор по безопасности. Нашла. Статья 3-летней давности. Обрушение башни в Петербурге унесло 12 жизней. Бывший инспектор утверждает, что предупреждал. Кликнула. Руки дрожат. Алексей Иванов. 44 года. Бывший инспектор стройконтроля. Утверждает, что подавал несколько отчетов о структурных проблемах в башне за месяцы до обрушения. Я предупреждал их, сказал Иванов. Несколько раз. Меня назвали паникером. Уволили за ненужную панику. Представители компании отрицают получение срочных сигналов. Обрушение расследуется. Я прокрутила вниз. Нашла продолжение. Расследование башни в Петербурге, структурный сбу из-за пренебрежения обслуживанием. 12 погибших. Кровь застыла. Алексей был прав насчет той башни. Предупреждал. Игнорировали. 12 умерли. А теперь предупреждает меня о Мострой. 8 часов 30 минут утра. Телефон зазвонил. Марина пишет: «Где ты?» Виктор сходит с ума. Я сказала ему. Личная ситуация. Марина, ты в порядке? Я: да. Просто день нужен. Марина: ладно. Кстати, какой-то сумасшедший у нашего здания орет. Штаб не входили. Охрана разбирается. Сердце остановилось. Я: какой парень? Марина: не знаю. Старше. Кричит о утечке газа или типа того. Охрана вызвала полицию. Я: как выглядит? Марина: не знаю. Джинсы потрепанные. Куртка. Будто не спал днями. Алексей. Он у Мострой. Кричит. Штаб не входили. Я: Марина. Послушай. Уходи из здания. Марина: что? Почему? Я: серьезно. Выйди сейчас. Пожалуйста. Она не ответила. Я позвонила о автоответчик. Снова ничего. Руки тряслись так, что телефон едва держала. 9 часов 15 минут утра. Я ходила по квартире взад-вперед. Каждая минута казалась часом. Алексей был у Мострой. Предупреждал. А охрана вызвала полицию. Думали. Он сумасшедший.
Как всегда. Но что? Если нет. Я открыла ноутбук. Зашла на местные новости. Ничего, только пробки и погода. Все в порядке. Может. Алексей ошибается. Может. У него приступ. Но он был прав насчет Петербургской башни. И никто не слушал. 10 часов 30 минут утра. Телефон зазвонил. Неизвестный номер. Ответила сразу. Алло. Анна. Голос Марины. Дрожащий. Боже. Анна. Ты была права. Что? Что случилось? Пожарные приехали. Эвакуируют здание. Говорят. Утечка газа. Нашли повреждения в фундаменте восточного крыла. Ноги подкосились. Я села на диван. Ты вышла. Ты в безопасности? Да. Все в парковке. Говорят. Нельзя назад. Может. На дни. Хорошо. Оставайся снаружи. Не заходи. Анна. Откуда ты знала? Потом объясню. Просто оставайся снаружи. Пожалуйста. Я повесила трубку. Смотрела на телефон. Алексей прав. Утечка газа. Повреждение фундамента. Но пожарные там. Эвакуируют. Все будет хорошо. Все будет. Бум. Звук далекий. Глухой. Ноун мистакиабли. Взрыв. Окна задрожали. Машины завыли сигнализацией снаружи. Я подбежала к окну. Посмотрела в сторону центра. Где Мострой? Столб черного дыма в небо. Нет. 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 Я схватила телефон. Позвонила Марине, автоответчик. Снова. Снова. Ничего. Грудь сжала. Дышать не могла. Затем телефон зазвонил. Неизвестный. Ответила. Алло. Это Анна Смирнова. Да. Кто это? Лейтенант Иван Козлов. Московская полиция. Вы должны были работать сегодня в Мосстрой. Все похолодело. Да. Почему? Взрыв в Мосстрой примерно в 11 часов 15 минут. Звоним всем сотрудникам. Подтвердите. Что в безопасности? Я дома. Не пошла сегодня. Что случилось? Насколько плохо? Взрыв газа в восточном крыле. Подтверждены жертвы. Жертвы. Мисс Смирнова. Вам очень повезло. Мои коллеги. Не могу раскрыть детали. Еще оцениваем. Но есть погибшие. Погибшие. Люди мертвы. Мисс Смирнова. Останемся на связи. Оставайтесь дома. Линия оборвалась. 11 часов 45 минут утра. Не помню, как дошла до квартиры Алексея. Но вдруг стучу в его дверь. Он открыл сразу. Лицо в копоте. Глаза красные. «Ты знал», — сказала я. Голос немой. «Ты знал». Я пытался. Голос сломался. Пытался предупредить всех. Был у Мосстрой. Кричал.
Штаб не входили. Охрана утащила. Вызвала полицию. Когда отпустили, он не смог закончить. «Сколько?» — прошептала я. Новости говорят 5 пока. 5 мертвых. Сергей Петров из 3 вольта. Видела, как уходил утром. Он точь. Алексей кивнул. Вернулся внутрь после эвакуации. Перед. А боже. Сергей мертв. Сергей, который назвал Алексея параноиком. Захлопнул дверь. Сергей мертв. Мы сидели в квартире Алексея. Молча. Телевизор с новостями. Наконец. Спросила, откуда ты знал о Мосстрой? Откуда про утечку газа? Алексей смотрел на руки. Я гуляю каждый вечер. Один маршрут по парку. Вдоль Москвы-Треки. Мимо Мосстрой. Домой. 2 года так. Вчера вечером. Около 7 часов 30 минут. Прошел мимо восточной стороны. Там зона доступа к коммуникациям. Бетонный фундамент. Панели газопроводов. Он поднял глаза. Увидел трещину в фундаменте прямо у главной газовой трубы под землей. Трещину. Небольшую. Сантиметров 15. Но глубокую. Бетон вокруг выглядел неправильно. Обесцвеченным. Будто давно подточен. Он сглотнул. И запах. Газ. Слабый. Так слабый, что большинство не заметит. Но я 15 лет инспектором по безопасности. Учишься распознавать. Тот сёрный запах, который добавляют в природный газ для обнаружения утечек. Руки его дрожали. Стоял 5 минут. Проверял. Не мерещится ли. Запах был. Однозначно. Так ты позвонил всем. Позвонил в управление зданием. Автоответчик. Пожарным 3 раза. Первые 2 сказали. Пришлют проверить. 3-й и, наконец, инспектора. Утром всем позвонил в полицию. Не экстренный. Сказали. Без доказательств немедленной опасности ничего не могут. Позвонил в газовую компанию. Сказали. Разберутся. Но ты знал. Что серьезно. Видел такое раньше. Анна. Утечки газа в зданиях с трещинами фундамента. Газ просачивается. Накапливается в закрытых пространствах. Между этажами. В полостях стен. Когда концентрация достигает. Он не закончил. Не нужно. Петербургская башня. Прошептала я. Да. Там те же признаки. Трещины фундамента. Запах газа у коммуникаций. Я докладывал несколько раз за полгода. Документировал все. Трещины. Проблемы фундамента. Возможный прорыв газопровода. Умолял эвакуировать. Срочно ремонтировать. Голос стал пустым. Сказали. Паникер. Трачу деньги зря. Компания уволила. Сказали. Порчу репутацию необоснованной паникой. А потом обрушилась. Полгода спустя. Во время небольшого землетрясения. Не сильного. Но достаточно. Чтобы нагрузить ослабленную структуру. Здание сложилось. Как карточный домик. Он посмотрел на меня.
Глаза красные. Вижу их лица каждую ночь. Знаю имена. Знаю семьи. Смотрю, как они плачут в новостях. Спрашивают, почему никто не предупредил? Но ты предупредил. Как и сегодня утром. Был у Мострой в 6 часов 45 минут. Кричал. Штаб не входили. Пытался физически остановить. Охрана утащила. Сказали. Мешаю. Вызвали полицию. Голос сорвался. Когда отпустили? Пожарные эвакуировали большинство. Но не всех. Не Сергея Петрова, который прошел мимо. Пока меня Хендкофт. И назвал сенсорт-психом. Я закрыла глаза. Последние слова Сергея Алексею. Наверное. Искра от старой проводки в восточном крыле. Это все. Что нужно? Одна искра. И 48 часов накопленного газа взорвались разом. Мы сидели в тишине. Тяжесть накрывала. Как пепел. Он сломался. Зарыдал. Я села рядом. Положила руку на плечо. Ты спас меня. Алексей. Он посмотрел на меня сквозь слезы. Ты первая за 3 года. Кто меня послушал? Первая. Рада. Что была ею? Окончательный счет погибших 5. Сергей Петров. 35. Менеджер по продажам. Жена и 2 детей. Ольга Иванова. 42. Рецептионист. Дмитрий Соколов. 28. Младший бухгалтер. Наталья Козлова. 51. Старший аналитик. Артем Волков. 33. IT-специалист. 5 человек, которые пошли на работу во вторник утром и не вернулись. Расследование выявило все. О чем предупреждал Алексей? Коррозия газовой трубы. Трещина фундамента. Газ накапливался 48 часов в стеновых полостях. Здание отметили для полной инспекции 4 месяца назад. Отложили из-за бюджета. 6 месяцев спустя. Мы с Алексеем иногда пьем кофе. Не говорим о том дне много. Не нужно. На прошлой неделе в новом офисе заметила мигающую панель пожарной сигнализации. Красный. Сбой системы. Сказала Виктору. Нужно починить сегодня. Поставлю заявку. Нет. Сегодня. Это угроза безопасности. Ты преувеличиваешь. Почини сегодня или звоню в пожарный надзор. Он уставился. Кивнул. Сигнализацию починили днем. Я узнала нечто в тот день, что понесу всю жизнь. Предупреждения не всегда логичны. Иногда это чувство. Инстинкт. Сосед, стучащий в дверь в 5 утра с ужасом в глазах. Иногда разница между жизнью и смертью просто послушать ли. И каждый день благодарна параноидальным соседям, которые не молчат. Инстинктам. Громче логики. Стуку в дверь. Спасшему жизнь. Потому что Алексей Иванов не сумасшедший. Он осторожный. Внимательный. И безопасность не жертвуется производительности. Я продолжала жить в той же квартире. Но теперь каждое утро. Выходя. Оглядывалась. Москва кипела жизнью, метро гудело. Люди спешили.
не замечая трещин под ногами. А я замечала. После взрыва в Мострой я стала другой. Раньше я была типичной офисной работницей, отчеты, совещания, кофе из автомата. Теперь смотрела глубже. Вспоминала Алексея. Его историю с Петербургской башней. Как он потерял работу. Репутацию. Но не совесть. Однажды вечером. Месяц спустя. Я встретила его в подъезде. Он нес пакеты из магазина. Выглядел уставшим. Но спокойным. «Привет. Анна». «Привет. Как дела?» Мы постояли. Поговорили о погоде. О соседях. Затем я спросила, почему ты не ушел после всего? После того, как тебя игнорировали годами. Он улыбнулся грустно. Куда уйти? Это мой дом. И кто-то должен смотреть. Кто-то должен предупреждать. Его слова засели во мне. Кто-то должен. В России. Где бюрократия душит инициативу. Где не твоя проблема, девиз. Алексей был редкостью. Он не герой из фильмов. Не Супермен. Обычный мужчина. Переживший трагедию. И решивший не дать ей повториться. Я думала о жертвах. О Сергее. Который мог жить. Если бы послушал. О его семье. Теперь разбитой. Новости показывали интервью, вдова Сергея плакала. Спрашивала, почему никто не предупредил. Но кто-то предупреждал. Просто не слушали. Прошло время. И я начала замечать мелочи. Трещину в асфальте у метро. Запах газа у стройки. Звонила в службы. Писала жалобы. Коллеги шутили, ты стала как тот сосед. Я улыбалась, лучше параноик, чем мертвец. Однажды на работе Виктор подошел, ты была права насчет сигнализации. Инспектор сказал. Могла быть проблема. Я кивнула. Слушай инстинкты. Он ушел. Задумчивый. Может. Что-то изменилось. А может. Нет. Москва — большой город. Полный скрытых опасностей. Старые здания. Перегруженные сети. Бюджетные сокращения. Взрыв в Мострой стал напоминанием, безопасность не роскошь. Но сколько еще предупреждений проигнорируют? Я думала об Алексее. О его одинокой борьбе. Может. Пора помочь. Я начала собирать информацию о похожих случаях. Обрушения. Утечки. Пожары. В России их немало, от Сибири до Кавказа. Люди умирают из-за халатности. Я написала статью для местного форума. Анонимно. Слушайте предупреждения. Получила отклики, кто-то соглашался. Кто-то смеялся. Но один комментарий тронул, и я был в похожей ситуации. Сосед предупреждал о проводке. Игнорировал. Пожар забрал квартиру. Сколько таких историй? Сколько жизней спасли бы? Если бы слушали. Я встретила Алексея снова. «Хочешь помочь?» Спросила. «С чем?» «С предупреждениями. Давай создадим группу. Для соседей. Для города». Он задумался. «Почему нет?» Так началось. Маленькая инициатива, чат в Telegram, где люди делились наблюдениями.
Трещины. Запахи. Неисправности. Мы звонили в службы. Настаивали. Не всегда слушали. Но иногда да. Один раз предотвратили аварию, утечка в старом доме на Арбате. Пожарные приехали вовремя. «Ты спасла нас», — сказала старушка из того дома. «Нет», — подумала я. Алексей спас. Время шло. Наша группа росла. Алексей стал ее душой, учил. Как распознавать опасности? Как документировать? Он делился опытом из инспекторских лет. Не паникуйте. Но действуйте. Я видела. Как он меняется, глаза меньше краснели. Улыбка чаще. Может. Нашел цель. А я друга. Не романтика. Нет. Просто связь. Рожденная из трагедии. Мы пили чай у него. Говорили о жизни. О его прошлом. Жена ушла после увольнения. Сказала. Не могу с паникером. Дети не звонят. Но я не жалею. Говорил он. Лучше одинокий, чем с кровью на руках. Его слова эхом, кровь на руках. У тех, кто игнорирует. Прошел год. Взрыв в Мострой стал историей. Но не забытой. Новости иногда упоминали годовщина трагедии. Семьи погибших судили с компанией. Выиграли компенсации. Но что деньги против жизней? Я посетила мемориал, маленькая табличка у руин. Цветы. Свечи. Стояла там. Вспоминала. Если бы не стук в дверь. Жизнь хрупка. Один выбор, и все меняется. Я продолжала работать. Но теперь с осторожностью. Виктор уважал меня больше, твои инстинкты золото. Может. Потому что я спасла офис от мелких бед. А Алексей? Он нашел работу, консультант по безопасности в маленькой фирме. Небольшая зарплата. Но цель. Спасибо тебе. Сказал однажды. За что? За то, что послушала. Дала веру. Я улыбнулась. Спасибо тебе. За спасение. Но не все гладко. Были скептики. В группе кто-то обвинил, вы сеете панику. Мы отвечали фактами. Один инцидент, запах газа в многоэтажке на окраине. Мы вызвали. Настояли. Оказалась утечка. Спасли десятки. Вы герои. Писали. Нет. Подумала я. Просто слушатели. В России. Где, авось, национальный спорт. Слушать предупреждения — редкость. Но мы меняли. Маленькими шагами. Я думала о менталитете, советское наследие. Где жалобы — слабость. Но времена меняются. Социальные сети. Активисты. Может. Есть надежда. Однажды вечером Алексей позвонил. Анна. Посмотри новости. Включила. Предотвращена авария в офисном центре, благодаря анонимному сигналу. Наша группа. Мы сделали это. Сказал он. Голос теплый. Я почувствовала гордость. Жизнь шла. Я встретила мужчину, коллега из другого отдела. Звали его Павел. Спокойный. Надежный.
Мы начали встречаться. Рассказы ему о том дне. «Повезло тебе», — сказал. «Не повезло». Послушала. Он кивнул. «Учусь у тебя». Мы гуляли по Москве, Красная площадь. Река. Мир казался безопаснее. Но я знала, опасности под поверхностью. Трещины. Утечки. Игнор. Алексей стал частью жизни, кофе по выходным. Обсуждение. Он даже улыбнулся шутке: «Я параноик с миссией». Мы посмеялись. Юмор в драме спасения. Прошло 2 года. Группа выросла до 1000. Мы проводили вебинары «Как распознать опасность». Алексей вел. Его история вдохновляла. Я потерял все, но спас жизни. Люди слушали. Однажды пришел имейл от вдовы Сергея. «Спасибо. Что помните? Ваш сосед. Он пытался. Жаль. Не послушали». Я ответила: «Он все еще пытается». Она присоединилась к группе. Исцеление. Может. Трагедия связывает. Я размышляла о конфликтах: человек против системы. Инстинкт против логики. В России. Где бюрократия — стена. Прорыв — подвиг. Но мы прорывали. Маленькими стуками в дверь. Конец. Нет. История продолжается. Каждое утро я просыпаюсь. Благодарю. За стук. За жизнь. За уроки. И спрашиваю: а вы слушаете предупреждения? Или ждете взрыва? Но давайте вернемся к тому утру. После разговора с Алексеем я пошла домой. Мысли вихрем. Ночь была бессонной. Утром новости: число погибших подтверждено. Фото: руины. Дым. Я плакала. За них. За нас. Позвонила родителям: люблю вас. Они удивились: что-то случилось? Нет. Просто. Жизнь коротка. Я изменила привычки, проверяла газ, электрику. Стала осторожной. Друзья замечали: ты другая. Да. Лучше. Алексей пригласил на ужин. Просто. Как друзья. Мы ели борщ. Говорили. О прошлом. Его жена не выдержала давления. Дети, взрослые. Живут своей жизнью. Грусть в глазах. Но теперь есть цель. Я кивнула. И друг. Время лечит. Но шрамы остаются. Каждый апрель 17 день размышлений. Я кладу цветы у мемориала. Вспоминаю имена. Сергей. Ольга. Дмитрий. Наталья. Артем. Их истории, семьи. Мечты. Прерванные. Почему? Из-за бюджета. Халатности. Или глухоты. Вопрос висит. Общество меняется медленно. Но мы толкаем. Группа теперь NGO, безопасный город. Финансирование от доноров. Алексей — директор. Я — волонтер. Горжусь. Павел поддерживает: ты героиня. Нет. Просто выжившая. 3 года спустя. Москва изменилась: больше инспекций. Строже правила. Наш вклад.
Может. Взрыв стал катализатором. Новости. Реформы в безопасности зданий. Мы улыбнулись. Алексей женился на женщине из группы. Тоже пережила потерю. Свадьба тихая. Я была свидетельницей. Спасибо. Что поверила. Сказал он. Спасибо. Что постучал. Жизнь полна поворотов. Моя карьера пошла вверх, стала начальницей отдела. Использую инстинкты. Павел предложил выйти замуж. Да. Счастье после бури. Но помню, все могло кончиться иначе. Если бы не послушала. Теперь, рассказывая эту историю, я шепчу: слушайте. Инстинкты. Соседей. Знаки. Не игнорируйте. Вопрос: а если стук в вашу дверь? Послушаете. Или захлопните. Ответ определяет все. Думайте. Живите осторожно. И помните, параноики иногда спасают мир. Конец. Нет. Продолжение в каждом из нас. Я сидела у окна, глядя на ночную Москву. Огни. Люди. Жизнь. Хрупкая. Алексей позвонил. Проверили новый дом. Трещина. Устранили. Хорошо. Мы не герои. Просто стражи. И это достаточно. Думайте о своих соседях. Может. Один из них — спаситель. Слушайте стук. Он может быть спасением. И оставляю вас с вопросом: когда последний раз вы прислушались к предупреждению? Что? Если оно спасет жизнь? Размышляйте. Жизнь — это выбор. Выберите слушать.